До этого фото он не показывал, поршня были в Что поршня были? Поршня в масле были, в ногах. На каком моторе? На этом. А мне 1,8 был. Там... Так вы уже почистили его. Видео покажи свое. Я просто не знаю, я не подходил. Блин, покажи видео, ты снимал. Сейчас покажу. Поршня проводящий. Обратно целлофан. Да, сейчас сделаю. Ну все, везде вон задиры видно же.